Скажи ВААА, если умеешь различать цвета. Точно справишься? Хорошо. Вот тебе две резиночки. Какая из них синяя? Подумай, подумай, мой малыш, это непросто. Правильно, умница. Но это было легко. Сейчас я попытаюсь тебя запутать. Где теперь синяя резиночка? Давай, малыш, ты все знаешь. Эй, играть нельзя! Мипа, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мипа, ах, как вкусно, ням-ням-ням. Мипа, жу-жу-жу, жу-жу-жу. Мипа, ах, как вкусно, ням-ням-ням. Кулики-та-ка-ты, кулики-та-ка-та. Софа, ты большой молодец, что выдержал такую операцию. Софочке уже лучше, врач ей выписал таблетки. Желаю, чтобы твои зубки больше не болели. Каждый день мы втираем гель в десны и прячем таблетки в еде. Ну подожди, малыш. Также мы сменили Софику корм, он очень полезный. После чистки зубки стали гораздо белее. Софа, я тебя люблю. Мы вас тоже очень любим. Софочка, покажи, где лежат кокосовые чипсики. Правильно, мой малыш. А где курочка? Правильно. Стой, стой, это не тебе. Привет, я Софик. Но мои хозяева зовут меня Пупсик. Не знаю почему. Мой день начинается с обхода моих владений. Когда я устаю, меня носят на ручках. Иногда мне пишут хейтеры. И я очень нервничаю. Но снять стресс не помогает моя крутиточка. Когда мне скучно, я забираюсь в пакет и наблюдаю за своими хозяевами. Кстати, их зовут Юля и Илья. И я всегда на ней угораю. Ха-ха, правда смешные. А вообще, я очень модная. Мои шкафы ломят от одежды. Но мне совершенно нечего надеть. Хорошо, что подписчики любят меня за мой розовый носик. Только не говорите, что я похожа на крыску. Ведь это не так. Tú me tienes loca. Дорогой дневник, мне не описать эту боль. Завтра, 8 марта, Мята уже получила 3 подарка. А Джонни не пишет и не вспоминает обо мне. Моя игра до сих пор не вышла. Хотя бы Юлечке я сделала приятное. Она любит цветочки и вкусняшки. Секретный ингредиент, чуть не забыла. И получилось вкуснейшее мороженка. Надеюсь, ей понравится. Софочка, покажи резиночку. Подумай, подумай, мой малыш. Да, правильно, умница моя. А теперь скажи, уа-а-а. Умница моя беленькая, получай вкусняшки. Just a professor, what you get?